Дорогие соотечественники, сегодня Украина вошла в новый этап своего развития. Вы увидели ей декларации власти имущих, вы увидели, как жирует 400 тысяч чиновников, вы все это увидели. Но в этот же самый период душится маленький предприниматель, душится тот, на чьих плечах вообще стоит экономика Украины. Сегодня убивают фактически предпринимательский дух во всех городах Украины. Это и Харьков, это и Днепропетровск, и, конечно же, Киев, в котором Власть ополчилась на маленького предпринимателя. Эти маленькие кофемашины для нас стали символом борьбы маленького украинца за свою свободу и для того, чтобы быть великим. Я вам очень благодарен тем людям, которые посмотрели выступление на Стачкоме, увидели, как мы бьемся с бандой благоустрия города Киева, как мы хотим уничтожить и ликвидировать банду благоустрия крымских поселенцев, клипы белоцерковца. И мы сегодня хотим поблагодарить вас за то, что вы откликнулись. И буквально за два дня на стачком перечислены приличные суммы денег. Я благодарен тем десяткам киевлян и не киевлян, которые своими маленькими взносами поддерживают наш стачком. Мы с вами вместе теперь можем выступать на борьбу. Деньги в этом процессе имеют немаловажную роль, потому что вы, прочитав эти Е-декларации, увидели, с каким спрутом мы имеем дело. У нас есть только воля к победе. У нас есть ограниченные ресурсы. Но на сегодняшний день партия 5.10 объявляет. Мы начнем Майдан на этой неделе. Мы начнем Майдан, чего бы нам это ни стоило. Мы выйдем на него. И пусть нас затопчат тетушки, которых присылает Кличко на разбор всевозможных мафов и кофемашин. Пусть Белоцерковец разгоняет это все своими гопниками. Пусть благоустрий приезжает и сносит то, что мы установим на Майдане. Но мы это сделаем. И просим вас дальше помогать Стачкому. Мы вас очень благодарим за то, что вы откликнулись. Те люди, которые не пожалели тех небольших денег, своих собственных, оторванных от собственных семей, для борьбы против этого огромного спрута. Потому что с демонтажа банды благоустрия в городе Киев возможно, начнется подъем национальной гордости. Возможно, начнется революция чести. Украинцу нужна революция чести. И эта революция чести сейчас имеет знамя. Это знамя красное 5.10. С четкой целью мы хотим безналоговое государство. Мы хотим построить в стране зону свободной торговли, где будут передвигаться беспрепятственно товары, деньги и люди. Но сегодня у нас есть конкретный враг, и у нас есть тот, кто может решить этот вопрос. Кличко, убери банду Благоустрия. Кличко, перестань беспредельничать в духе 90-х годов по всему Киеву. Сегодня огромное количество плачущих семей. Мы за мирное решение вопроса. Мы за то, чтобы люди, которые по 15 лет торговали на своих местах, все-таки получали компенсацию от тех, кто там собирается строить. Мы за мирное решение вопроса и за четкие правила для всех, кто торгует кофе. Мы за мирное решение вопроса с предпринимателями. Но если вы перейдете черту, мы будем действовать не совсем мирным способом. Точно так, как и вы. Асимметрично отвечая на каждый ваш беспредел. Банда благоустрия города Киева должна быть уничтожена. Но самое главное, что я почувствовал и в чем сила нашего объединения, в том, что у нас появился центр сопротивления. Все предприниматели Киева сегодня должны знать, у них есть представители на Майдане, они могут туда прийти. Мы можем скоординировать действия. Мы можем объединить наши, прежде всего, финансовые усилия для уничтожения банды благоустроя и наведения порядка в Киеве. Хватит сносить бульдозерами чью-то жизнь, чью-то предпринимательскую активность. Хватит делать людей нищими. Вы уже обожрались. Может быть, хватит обогащаться за счет граждан Украины. Потому что сегодня им некуда идти, некуда бежать. И сегодня у нас остается один способ это Майдан. Поэтому я благодарен тем, кто перечислил деньги. Вы можете дальше помочь. И чем больше у нас будет денег, тем быстрее мы демонтируем эту преступную власть. Зарабатываем.